есть запись, да? Да. Я записываю это видео на случай, если кто-нибудь спросит про эмуляторы звука на электромотоциклах. Я их не советую, потому что это звучит так. Вот Вован, подойди сюда. Сейчас он в статичном состоянии. И если нажимать газ, ну даже стоя на месте, это будет звучать примерно вот так. Вроде неплохо, но если нажимать газ сильно, это звучит вот так. А теперь поднеси поближе к колонке, чтобы точно расслышали замечательный звук. Давай.